Всем привет, друзья! Я сегодня рисую закат. Если честно, я очень люблю рисовать закат. Начинаем. Нам понадобится большая кисточка и красный свет. Я сейчас крашу оранжевым. Теперь нам надо желтый. Почти закат готов. Синий. Теперь рисуем луну. Землю рисуем теперь. Теперь рисуем дельфинчика. Нам понадобится большая кисточка, толстая кисточка. Нарисовали дельфинчика. Наш закат готов. Вот моя великолепная картинка. Поставьте лайк и подпишитесь на канал. Всем пока-пока!